thank 1, 2, 3! А, да, на! А, да, да! Поздравляю! Ходу, Поздравляю! Слава. Девочки, всем спасибо! Все, пожалуйста, займите места за столиками! По нас, по нас, на чем стоишь? На камушке, что продаешь? Класки в обратную сторону? В обратную? В обратную? Да, обратно, Не мухлюй! Стоп, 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 стоп! Так, вперед ищи жену! А у жены подвязку? <мех> да жену В таком состоянии он каждый раз приходит и говорит Ира, зарплату потерял! Зарплату потерял! Ничего не вижу! Я так понимаю, что это бесполезно Он все равно снимет Так, а теперь открой глаза мне не надо, спасибо Нужны неженатые друзья. Одной поймаем. Давай, по-взрослому. Раз, два, три. О, вот это по-взрослому. Поздравляй друга, с обнимай. Дело в том, что огонь издревле считался человеком, силой, которая его защищает, оберегает от всех врагов, недругов и нечистой силы. И вот те огонечки, которые вы сейчас держите, это символ вашей любви, дружбы, это символ вашей готовности прийти на помощь своей подруге. В каком бы далеком, на каком бы далеком расстоянии вы ни находились. Какие бы беды и тяготы вас не одолевали. Мы уверены, что любая из вас обязательно придет на помощь, если это понадобится нужную минуту. Вот для этого у вас в руках сейчас эти огонечки. Но главное, это тот огонь, который сейчас передаст мама Ирочке, своей дочери. А говорит это только об одном, о преемственности поколений. О том, что тепло очага своего мама передает своей дочери. Она говорит ей, оберегай и храни его от всех жизненных бурь, и и ветров. А сейчас я попрошу маму Антона подойти к Ирочке, снять фату. Процесс этот не быстрый, поэтому давайте наберемся терпения. Что такое фата для невесты? Ну, прежде всего, это символ ее девической жизни. Символ жизни, когда, собственно, нет особой ответственности, когда есть вольный, беззаботный ветер юности, ветер влюбленности, когда вся жизнь кажется сплошным волшебным праздником. Куда хочешь, туда ты и идешь. И вот когда невеста снимает свою фату и одевает на голову платок, она как бы подчеркивает то, что она серьезно, а главное по своему желанию принимает на себя ответственность за свой дом, за свою семью, за своего мужа и за своих детей. За свой домашний очаг. Она становится женой. И вот этот символ сейчас и выгружается на голову нашей Ириши. Ириш, кто тебе повезло, поток? Мама. всем мамам спасибо. А теперь, девочки, давайте по часовой стрелке просто сделаем один круг вместе со свечечками вокруг вверх Все, спасибо. А теперь просто каждый пусть подойдет, ее поцелует, еще раз поздравит. И может вместе со своим огонечком идти на свое место за столик. И пусть эти огонечки всегда будут у вас. Пусть они никогда не погаснут. А теперь подборные аплодисменты. Давайте проводим теперь уже настоящую супругу. Вместе со своим супругом на их место за свадебный стол. Спасибо всем большое, что все к нам пришли. Вот. Нам очень приятно всех видеть. Спасибо, что вы нас поздравляете, что вот, у нас все есть. А... Спасибо большое, что все пришли. Свадьба продолжается. Дорогие наши гости, родственники, друзья, приходите к нам, в гости всегда. Двери для, вы, для вас открыты. А теперь я с огромным удовольствием приглашаю новоиспеченную украинскую семью, Ирочка Антон. Сейчас самое время вознесется.